Напишу-ка я немножко дождика. Время 11:30. Сам Бог велел дождь записать. Вот. Пришла, приехала я по дождю. О, дождь. Товарищи, начался сезон дождей. Это установка металлургов, но ночь. Нет, металлургов. Детский центр. Так, тут лужи везде. Дождь идет. О, самокаты. Глаз радует. Один валяется, но его не видно в темноте. Да, красота. Паршивая погода. О, в темноте они горят. Вам видно? Ну, самокатики всегда радуют глаз. Светлячки. Вообще собачки. Вот. О, дождик какой. Прикольный. Кирилл у нас сегодня первый день работал. Не знаю, что он там наработал. Ездил по доставке. Не знаю, не знаю. Ну, погоды только доставкой заниматься. Ага. О, кто-то на самокате едет. Надо в сторону свалить. В общем, вот, короче, дождь, товарищ. Так, сейчас я сделаю разворотик в эту сторону. О, самокатики.